29-е Олимпийские игры в Пекине ушли в историю. Для спортивной общественности Агинского Бурятского округа и наших земляков эти незабываемые Олимпийские дни надолго останутся в памяти. Наш земляк, мастер спорта международного класса Баир Баденов, завоевал бронзовую медаль Олимпийских игр 2008 года в Пекине в стрельбе из лука. Последний раз наши спортсмены добивались подобного успеха 20 лет назад. 15 августа 2008 года. Этот день войдет в историю агинского спорта как исторический день. Любители спорта в этот день с особым напряжением следили за развитием событий на Олимпийском турнире лучников. В конце дня завершался финал личного первенства среди лучших спортсменов. Сборная России по стрельбе из лука в этот день добавила общекомандную копилку бронзовую медаль. Сделал это Баир Баденов, который в поединке за третье место сумел выиграть у представителей Мексики Хуана Рене Серрано. Хотя надежды сборной России тут были связаны совсем с другим спортсменом, чемпионом Европы и призером чемпионата мира Байжинебой Церемпиловым, от которого тренерский штаб команды ожидал успешного выступления. Но он завершил борьбу уже на стадии 1/8 финала, уступив японцу Рюучи Мори со счетом 110-113. А вот третий призер континентального первенства Баденов показал отличный результат. В 1/8 финала он сломил сопротивление канадца Джея Леона со счетом 115-110. Еще более уверенно он победил своего следующего оппонента, малазийца Чуан Сиан Ченга, 119-104. И в итоге за выход в финал Баденов поспорил с украинцем Рубаном. Россиянин уступал несколько баллов, да в концовке сумел отыграться. В итоге судьба путевки в финал решилась в перестрелке. И тут Баденов все же уступил. В итоге он встретился с мексиканцем в поединке за бронзовую медаль. И встреча эта прошла в упорной борьбе. Первая серия осталась за Серрано 29-28, но во второй мексиканец не выдержал нервного напряжения, и его стрела попала в семерку. Теперь уже с разницей в 1 очко повел россиянин. В следующей серии Баденов довел преимущество до 3 баллов. Ну а в концовке Баир своему сопернику шансов не оставил, трижды попав в яблочко 115-110. В итоге российский спортсмен завоевал бронзу. В последний раз подобного успеха в Сеуле в 1988 году добивался нынешний президент Федерации стрельбы из лука Владимир Ешеев. Ну а украинец Рубан в итоге стал олимпийским чемпионом, победив корейца Парк Юн Мо со счетом 113-112. Вечерний выпуск агинского телевидения в тот день начинался с радостного сообщения об очередной медали, которую на этот раз принес олимпийской сборной России наш Баир Баденов. В истории АГИ впервые появился призер Олимпийских игр. Хятадтай Бээжин хотод өнгөрсөн 20 удихийн зуны Олимпик наадундаа баяртай мэдээсгүй. Агын бариад цэрэг зугаалan нийт хавгаар болтой мэдээж хурхар баашин Баир Баденов хувийн мөрөөсөнд 3 удихийн хоорд гаргаж хөрөг медаль хүртэв. Шидэм ажиг хурхар байгаа Олимпийский зэрэг Ахмад Трен Балтад Цэнггүй вэ бид телефоноор хөрлөж Баярын өндөр амжилтаар амаршуулав. Баир Баденов на ваших экранах бронзовый призер Пекинской Олимпиады. Станислав Забродский обнимает его. Ну а мы поздравляем всю нашу сборную Баира Баденова, его тренеру Балду Цинкуева. Баир Баденовна уручинесна буга мана забекале буга рактин авин зугале буга нетранне бултенде буга аргонде булунсуда уручинесна ханамна Usul desa raka hafta sih, urusan itu so, bahaya negara itu hamil jah, orang orang arifkan usul desa, ilar lebung saya, apa yang jadi tu lah, kalau kita jah urusan, ini mana aku sudah training dia, dah, baik. Баиру Баденову 32 года. Спортсмен родился 28 июня 1976 года в селе Зугалай Моготинского района. Мастер спорта международного класса по стрельбе из лука с 1996 года. Тренироваться начал в 1986 году под руководством тренера Балта Церендаржиевича Цингуева. Чемпион мира среди молодежи 1993 года, чемпион Европы 1996 года, участник игр 26-й Олимпиады в Атланте в 1996 году. На играх 27-й Олимпиады в Сиднее в 2000 году занял 4-е место в командном зачете. Неоднократно становился чемпионом России в личном и командном зачете. В 1999 году стал победителем международных соревнований Гран-при. Соревнований на Кубок России в личном и командном зачете в 2003 году. Победитель Кубка мира 2007 года в Турции.
занял первое место в личном зачете и первое место в командных соревнованиях в розыгрыше Кубка России помещений в феврале 2007 года. Победитель розыгрыша Кубка России помещений в феврале этого года в городе Орле. Победитель в командном первенстве, серебряный призер в личном зачете чемпионата России помещений 14-19 февраля 2008 года в Орле. Серебряный призер в личном зачете чемпионата Европы в марте 2008 года в городе Турине, Италии. Баир Даржевич Баденов – уроженец села Зугалай Моготовского района Агинского бурятского округа. Из этого небольшого бурятского села вышло около 10 мастеров спорта международного класса по стрельбе из лука. Вспомнив братьев Dabаевых – Мелса, Икса, Кима – все они мастера спорта международного класса. Сильные спортивные традиции на селе закладывались в далекие уже теперь 50-е, 60-е годы прошлого столетия, когда слава спортивного клуба «Зугалай» гремела по всей России. Агинские лучники в 1957 году на Всемирном фестивале молодежи и студентов решили судьбу советского лучного спорта. Показательные выступления агинцев доказали, что в Советском Союзе есть стрельба из лука, и СССР был включен в Международную федерацию лучного спорта. Дипломатами в пестрых карликах с серебряными кинжалами за поясами и костяными луками в руках так назвали их тогда. Имена Даржнимы Батоева, Батуму Коцебенова, Шагдыр-Царин Немаева, Эрдани Жапова и многих других зугалайцев заложили фундамент сегодняшнего успеха Баира Баденова на Олимпиаде в Пекине. Успех, конечно, успех, который с Баиром по праву разделит его тренер Балта Цингуев и все, кто к этой победе причастен. Так что принимайте поздравления. Зугалай уникальный в своем роде спортивное село. Отсюда вышло множество мастеров спорта международного класса по разным видам спорта. И вот теперь зугалайцы могут по праву гордиться своим земляком, бронзовым призером Олимпийских игр в Пекине Баиром Баденовым. На родине олимпийца родные с большим волнением следили за его стрельбой, переживали промахи и радовались очередной десятке. Отец Баира, Даржа Магаевич Баденов, говорит, пора бы привыкнуть к победам сына, и все же каждый раз смотрит по телевизору и болеет за него. Почувствовал чувство гордости за сына и за всех нас. Это не его один медаль, а весь, округа и Забайкальского края. Ну что больше говорить-то? Конечно, я горд. Очень горд. До слез. Лук он взял, мальчишка был, из стальника лук делали. Ну, стрелял он. Но это игра, конечно, была. Но так я не подумал, когда, что такое будет. Не успел наш олимпиец Баир опустить руки, победно скинутые им после удачного финального выстрела, как посыпались звонки с поздравлениями от знакомых. Мы очень рады за Баира и гордимся его достижениями. Но здорово, вообще. Ага. Да, все поздравляю, да. Спасибо за ваши многие поздравления ваши. Болели за папу и две дочери Баира. Они сегодня в гостях в деревне, у бабушки с дедушкой. Саяне и Аюне не привыкать к постоянным отлучкам. Они знают, что папа постоянно на соревнованиях. В этот раз они особенно переживали и ждали папу. Мы каждый день смотрели телевизор, следили за выступлением папы. Мы верили, что он победит, и мы гордимся папой. Я папу люблю, я жду, когда он приедет. Последний раз уроженцы Забайкалья завоевывали награды летних Олимпийских игр ровно 20 лет назад. На Сеульской Олимпиаде бронзовую медаль в стрельбе из лука завоевал Владимир Ешеев. По мнению большинства спортивных экспертов, сегодняшняя награда Баира Баденова пока является высшим достижением в стрельбе из лука в России. И большая заслуга в становлении спортсмена, конечно же, принадлежит его тренеру Балту Цингуеву. Конечно, бронзовая медаль – это действительно огромный подарок для нас, для всех жителей нашего округа родного. Подарок для нашего народа. И как тренер личный, естественно, удовлетворен, потому что любая медаль сейчас в Пекине завоевывается для нашей страны очень тяжело. И бронзовая медаль в копилку для России – это, я считаю, весомый вклад наших спортсменов, то есть нашего земляка. Тем более в стрельбе из лука. Да, тем более в стрельбе из лука. Вчера комментаторы сказали, что
медаль достоин платины. Базар Жапринчинов, Баир Самбуев, программа «Вести Агинская». 30 августа президент России Дмитрий Медведев в Георгиевском зале Большого Кремлевского дворца провел встречу с победителями и призерами летних Олимпийских игр в Пекине. Президент приветствовал олимпийцев и поздравил нашу сборную с ярким и достойным выступлением на Олимпиаде. Он отметил, что Олимпийские игры – это вершина, которую, естественно, штурмуют только самые выдающиеся спортсмены. И такие мастера, которые принесли России 72 медали, из которых 23 золотые, у нашей страны есть. Наш земляк, мастер спорта международного класса, бронзовый призер Олимпийских игр Баир Баденов был в числе олимпийцев, принимавших участие во встрече с президентом. На ней было объявлено, что каждый из 111 российских медалистов, выигравших в сумме 72 призовых места, кроме призовых денег, получит от Фонда поддержки олимпийцев России по внедорожному автомобилю Toyota.